Ага, видно, слышно. Правильно ли я понимаю? Видно, слышно. Мгм. Хорошо. Ну что, сегодня у нас последнее открытое такое занятие для всех, свободное, про ресурс. И мы до какой-то степени сегодня подводим итоги того, что там у нас за месяц набралось, прирастило, прибавилось и так далее. Поэтому самая такая, одна из самых важных, самых любимых или наоборот таких очень тестовых для нас внутренних практик заземление, центрирование и предъявление себя миру. Посмотрим, как мы можем собираться, как мы можем что-то говорить о себе, для себя. Ну и научиться. Немножко согреем и освободим руки, кисти. Глаза можно прикрыть, можно оставить открытыми. Если оставляем открытыми, то взгляд вперед и вниз под углом 40-60 градусов. Те, кто практиковал с самого начала с закрытыми глазами, может попробовать новый опыт. И наоборот, те, кто обладает опытом практики и с открытыми, и с закрытыми глазами, могут выбирать, как им важно это делать прямо сегодня. Я напоминаю, что когда мы держим глаза открытыми и взгляд свободный, расфокусированный под углом, кое-как вперед, устремленный вниз, мы скорее про устойчивость, про накопление ресурса. Если мы закрываем глаза, обращаемся внутрь себя, то, соответственно, мы ближе к себе, ближе к своим внутренним ощущениям, к паттернам поведения. Возможно, можно попробовать сегодня как раз с открытыми глазами. Это будет новый интересный эффект. Несколько спокойных, ровных вдохов и выдохов со вниманием к собственному телу, к собственному дыханию, просто для того, чтобы дать себе несколько мгновений на то, чтобы осознать, что мы уже в практике. И на следующие несколько вдохов и выдохов мы вспоминаем про нашу горизонталь, прочность нашего сидения на стуле, на подушке, на коврике, там, где вы практикуете. Связь наших бедер, связь наших ягодиц с поверхностью, на которой вы практикуете. Опора ног, как бы вы ни сидели, по-японски или по-турецки, или ногами в пол, упираясь. И на следующие несколько вдохов и выдохов мы это прочность связи, это горизонталь наша, опора.
И если на следующих нескольких вдохах и выдохах уделить внимание выдохам и удерживать горизонталь, то можно почувствовать, как вы врастаете в поверхность, как ваше сцепление с поверхностью становится прочнее. На выдохе. А если сосредоточиться на вдохах, то можно почувствовать, как поверхность врастает в вас. И тоже связь становится прочнее, но с обратной стороны. И на следующие несколько вдохов и выдохов мы начинаем удерживать вертикаль. Наш позвоночник, начиная от копчика, по одному позвонку, прорастает вверх. И на каждом выдохе это можно почувствовать. Как расширяются расстояния между позвонками. Макушечка стремится вверх, подбородок чуть втоплен в шею. И вот мы уже фигурка на пересечении нашей горизонтали, нашей вертикали, в центре своего собственного пространства. Макушечка устремлена к небу, к звездам, луне или солнцу. Бедра, ноги создают прочную опору. И руки свободно под собственной тяжестью упали на колени, на бедра и тепло и уютно устроились. Просто потому, что они что-то весят. И на следующих нескольких вдохах и выдохах можно максимум внимания уделить дыханию. Осознать, как на вдохах тело расширяется в 4 направлениях. Вперед и назад, влево и вправо.
На выдохе опадает. Его место в пространстве уменьшается. Очень простая и очень четкая телесная метафора. На вдохе нас больше. Когда мы берем, мы более представлены в мире. И если нас больше, мы позволяем себе быть заметными. На выдохе нас меньше. На выдохе мы отдаем что-то свое. Отдавая, мы тоже обмениваемся. Но если нам страшно после этого вдохнуть, хочется дышать очень мелко и поверхностно, значит, нам очень непросто быть заметным. Значит, какой-то причине нам не хочется заявлять о себе, показывать себя. Наши вдохи и наши выдохи. Самый естественный цикл жизни.
Так. Появилась? Я надеюсь. Спасибо. Что ж, попробуем продолжить. Спасибо. На следующих нескольких вдохах и выдохах мы можем сосредоточиться на дыхании в животе. Можно осознанно на вдохе раздувать живот, и на выдохе достаточно осознанно поджимать. Пусть это не будет больше воздуха, чем обычно, но можно попробовать внимательно, да, освобождать и распускать живот на вдохе, и чуть также внимательно собирать его на выдохе. Пробуем 3-5 вдохов и выдохов со вниманием к животу. Возможно, станет теплее по телу. И очень часто в такой момент хочется выдыхать уже не носом, а ртом, потому что движения становятся более активными. И в какой-то момент можно поймать ощущение центра в глубине живота. Может быть, это будет чуть ниже области пупка. Может быть, это будет чуть выше области промежности. Нет точного места, но есть довольно ясное ощущение связанности, плотности, еще более прочного сидения. И утвердившись в этом центре своим вниманием и направив туда максимум дыхания, в момент, который вы посчитаете для себя самым точным, можно сказать: «Я здесь». И через один цикл вдоха и выдоха это я.
Постарайтесь расслабить руки, плечи. Пусть вас держат ваши бедра, ваш позвоночник и ощущение нижнего центра. И еще раз. Я здесь. И можно услышать эхо в животе, отзвук. И через паузу. Это я. И еще через паузу, с полным вниманием к центру, что-то для себя. Я хочу или какую-то констатацию факта, пожелание самому себе. Я здорова. Я благополучна. Я любим. Если удастся сказать это вслух, для многих это станет очень важным, очень серьезным завоеванием в жизни. И на следующих нескольких вдохах и выдохах можно попробовать почувствовать или представить хотя бы, как тепло, свет, любовь, благо постепенно поднимаются из нижнего центра, из самого живота, изнутра, из нашего естества, вверх по животу, по позвоночнику, в область сердца. Может быть тонкой струйкой, может быть лучиком света или теплой волной. Область сердца. И несколько внимательных вдохов и выдохов в области сердца. Почувствовать, как расширяется грудная клетка, как область сердца наполняется любовью, радостью. Или какими-то другими чувствами, просто от того, что внимание пришло
в область сердца. И через паузу, сосредоточившись на области сердца, дав себе в сердце всю возможную любовь, которая есть здесь, сейчас, сказать: «Я здесь». Это я. И пусть из области сердца родятся какие-то пожелания для себя, для сердца, для души. Я могу быть открытой. Я чувствительна. Я люблю. Я сострадаю. Я могу давать. Обратите внимание на то, разного или одинакового вы хотите, желаете, чувствуете из нижнего центра и из сердечного центра. По-разному ли или одинаково звучит ваш голос, когда вы все это говорите? Как вам привычнее и как вам нужнее сейчас? И что активнее желается? Какое предъявление себя из нижнего центра или из сердечного центра? И на следующие 3-5 вдохов и выдохов полное внимание ко всему телу целиком. Вы можете внутренним взором охватить себя изнутри и упереться в границы вашей кожи, или наоборот, от кожи, от поверхности тела внутрь, в эти два центра. Собрать себя, почувствовать себя целыми, плотными, но в то же время упругими,
Мягкими, но не рыхлыми. Плотными, но не жесткими. Наполненными. Теплыми. И в какой-то вдох и выдох, если ваши глаза были прикрыты, можно позволить себе открыть глаза. Ощутить формы, цвета, размеры, пространство, звуки. Сохраните этот опыт, который вы получили сегодня. Я благодарю вас за сегодняшнюю практику. Рада буду услышать, как вы, как себя чувствуете. Жду, пока пишете. Василий, вижу, да? Хорошо, спокойно, тепло, уверенно. Прекрасно. Хорошо. Как ваши представления себя проговариваются ли, заявляются ли? Здоровья, Наталья. Пусть будет в помощь. Собственно, все эти практики за этот месяц – это масса всяких вариантов, ресурсов, набора ресурсов, концентрации на себе, на разных точках себя. Да, вижу, Надь, голос разный, из нижнего он звучит так, ух, как я сейчас здесь, спасайся, кто может. Из сердечного нежная солодка. Да, такая прям земля и прочность, но она нам тоже нужна. Очень часто бывает нужна. По крайней мере, мы знаем, что мы можем быть разными. Обращаясь к одному центру или обращаясь к другому центру, мы извлекаем из себя ресурс, который нам необходим. Прочность, связность, уверенность, решительность. Или тепло, улыбку, любовь. Да, вас вижу, стало легко предъявлять себя, есть хорошая уверенность при произнесении «я здесь» из нижнего центра. Да, это серьезное завоевание на самом деле, очень серьезное. Без всякого смеха, без всяких шуток. Это очень и очень важно. Спасибо вам за то, что вы идете этот путь. И сердце с добром, да. Добро, открытость. Тоже очень здоровское приобретение. Ну что ж, я прощаюсь с вами на сегодня. Если вы хотите продолжать, те, кто хочет продолжать, координаты, как продолжить в финансовом отношении, есть в группе. Я благодарю тех, кто уже сделал это решение.
совершил это решение продолжать дальше практики с собой, со мной, с другими. И тогда до встречи в четверг. В четверг уже группа будет закрытая совсем под паролем. Завтра я поставлю пароль и пришлю по почте данные, как можно продолжить практику, да, по паролю. Спасибо вам. Берегите себя. Мгм. И до встречи. Мгм. Доброй ночи.